преданные, в одной лекции, в одном семинаре Дайван Махарадж сказал такие слова, что в Шаранагати, в предании себя, есть две важные составляющие. И одна составляющая заключается в том, что мы признаем перед Господом свою неспособность служить Ему чисто, свою неспособность предаться Ему прямо сейчас. И вторая составляющая — это просьба о милости, потому что по милости Господа, по милости преданных, это предание становится возможным. Харе Кришна. Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare Hare. Krishna Krishna Hare Hare Hare
Krishna Krishna Hare Hare Rama Rama Hare Hare
Krishna Krishna Hare Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Shri Harinama Sankirtayadi ki, Shri Prabhupada ki jai, Shri Shri Gaura Sundaram Taicham ki jai, Shri Shri Gaura Subhadra Mai ki jai, Nitai Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Hari Bol. Киртан Мела объявляется открытый. Дорогие преданные, сейчас будет просад. Просад мы будем раздавать со стола. Вот, организованно, то есть на подносиках. Вы будете брать одноразовые тарелочки, стаканчики, садиться, кушать. Сначала мы будем кормить киртаний, женщин, детей, стариков. Вот. Потом всех остальных. Харе Кришна.